История происход. Исход не евреев и не из Египта. Но нечто общее все же есть. Это наш переход в новую жизнь и от решения от прошлой жизни. Моисею для этого потребовалось 40 лет. А мы справились за четыре года. Началось все давным-давно, но не при Моисее, а при Иосифе. И вот еще что общее, в те давние времена я, как и Моисей, как и Иосиф, любил предводительствовать. В детстве я был прирожденный командир. Вот в пять лет я за штурвалом корабля, а вокруг меня преданные почитатели. И почитательницы. В пятнадцать лет я капитан на своей первой лодке. К двадцати годам приоритеты резко поменялись. Здесь мы со Светой на конкурсе бальных танцев. Потом были походы по горам. Тиберда, Дамбай, Архыз сказочные красоты и красотки. Кстати, именно света затащила этих двух справа, мою Галю и еще одну свет. И вот очередной конкурс, и уже Галя на горизонте справа. Прошло немало лет, и мореплавание снова протекло в нашу жизнь, как говорится, от судьбы не уйдешь. Вот Света с Данилой у нас на яхте в Мариуполе. А тут все наше семейство на отдыхе. То есть семейство на отдыхе, а я на работе. Яхта – это либо бессонная ночь, либо весь день в ремонте. Вот такое это хобби. Отдыхать от этого хобби мы ездили в лес за 150 километров. Любым развлечением граждан было поймать кабана, зажарить и съесть. Лес, правда, был не близко, и кабины встречались нечасто. Зато в лесу водились грибы, а наша подруга Люда знала места. Случались грибные года, изобилие, можно сказать. Но все равно как-то чего-то не хватало. И вот мы приобрели дачку, сарайчик такой. Это был не первый наш дачный опыт, но впервые совсем рядом с городом, И к тому же на берегу пруда. За пару лет. Мы превратили этот домик в лакированную игрушку. Вот где пригодился мой опыт ремонта яхт. В итоге получилась дача восемь с половиной соток с речкой во дворе. Вот где расцвел Галин агрономический талант и опыт прошлых лет. Килограммовые помидоры – это вам не шутка. К тому же, какое-то время на нас висело еще два огорода за аэропортом. А внуки таскали урожай. Оставшееся от безделья время мы проводили на ЮБК. И тут нам крупно повезло. Мы подружились с Юрой и Наташей. Юра – художник, основатель нового течения в живописи под названием «СС» – 2С. Он рисует портреты рыб с натуры, а потом эту натуру ест. Получается, сам съем или съем сам, точно не скажу. Здесь мы помогаем Творцу справиться с этой мертвой натурой, которую люди искусства называют мертвым натюрмортом. В поисках натуры мы вчетвером на моей тогда еще Славути исколесили всю Центральную Европу. Ну ладно, по крайней мере ее центр. Мы побывали и там, в Закарпатье. Мы побывали и тут, в Славутиче побывали почти на крайнем севере Украины, в Любичи. И почти на юге, на Хортице. В самой Украине в это время все было то так, то не так. В перерывах между тем и этим мы катались на лыжах. И нет бы нам на этом успокоиться. Нет, нам захотелось еще заиметь свой дом. Ну, хотя бы домишка. И тут подвернулся участок, смежный с нашей дачей. Вон она проглядывает справа. А правде не было никакой нужды покупать этот дом. Сработал, как говорят физики, закон возрастания энтропии заставляющий любую империю расширяться при первой же возможности. За два с половиной года мы превратили это убогое сооружение в жилой дом со всеми удобствами, утепленный с мебелью и техникой, с камином, да еще на берегу пруда. пришлось делать самим и многое в первый раз учились по интернету это было нелегко но внуки помогали в результате мы получили загородный дом участок 20 соток и 100 метров можно сказать пляжа хороший ликвидный актив казалось бы При этом борьба за урожай ни на минуту не прекращалась. Я подозреваю, это свекла до сих пор где-то там в подвалах. В январе 2014 на Буковере случилось знамение, или, может быть, вторжение. С неба падали звезды. Потом звезды начали падать с самолетов. Это я снял с балкона взлетающий самолет. Там недалеко от нас аэропорт. Но вскоре начался просто какой-то кошмар. Наш дом вдруг оказался в центре всеобщего внимания. Вот примерная схема перестрелов минометов и пушек. Я был как будто под гипнозом. Наблюдал все это с балкона и, и не мог поверить, что это правда. Последствия не замедлили сказаться. Соседние дома горели. На утро 24 июля мины разбили мою старую машину, придырявили новую и изрешетили дом. Пришлось уматывать, в чем были, в шортах и тапочках. А из вещей успели взять документы, ну и, конечно, штопор. Вот Света помнит что-то еще. Переночевали на южной окраине у друзей, потом в Полтаве. 26 июля мы были уже в Славутиче. Больше бежать нам было некуда. Крым к тому времени был захвачен вместе с Юрой и его рыбами. И мы попросились пожить у светы, как мы думали, на недельку, пока украинская армия освободит Донецк. Как говорится, хочешь рассмешить Бога, расскажи ему о своих планах. В это время в Донецке ликующий народ в предвкушении русского мира грабил магазины. Ну, точно как сто лет назад. Дом наш таки разбомбили. Вот он уже без крыши на картах, на картах 2015 года. С тех пор прошло четыре года. И вот мы с вами в нашем новом доме. С одной стороны белые акации, гроздья душистые сводят с ума. С другой стороны настоящий лес за черепичными крышами. Вышел со двора, и ты уже в лесу, как в сказке. Вот так началась наша новая жизнь. Зимой лыжи, летом велосипеды, опять-таки грибы. Плюс бонус появились Юра с Наташей. Внучка закончила музыкальную школу и переехала к родителям в Киев. Там у них подобралась хорошая компания. Опять-таки яхта. А у нас расцветает культурная жизнь и прочая клюква с малиной, и что-то ждет там еще впереди. Иначе, как зацветет папоротник и восстанет, как феникс из пепла, наша малость потускневшая молодость.